Всем большой привет! И это уже последний четвертьфинал, закрытие. Наконец-то! Скоро начнутся полуфиналы. И мы узнаем уже финалистов, а там и сам финал. Ладно, что-то я забегаю наперед. Да, кстати, сегодня видео без монтажа. Хотел чуть-чуть побыстрее. И в субботу выпустить, а не в воскресенье. Простите, кому не нравится. Ну, хотя бы музыка есть. Мы переходим к сражению. Сегодня столкнутся сборки матрас под авторством ПВЗ Мастера или нынешнего литра пива, или пятиметательный костер под авторством Чевапчича. Открывает первый раунд команда Матрас. Ее я уже представлял, как и раунды ранее. Тут теневой горох пока что солирует, потому что два растения ближники. Вот подключается огненный фростбоннет и спаливает почти всех зомби. Подключается и ледяной, и в итоге победа. Переходим к следующей сборке. Тут за дальний урон отвечают сразу два растения, а третье выступает вспомогательным, как тоже прибавка к урону стручка. И, кстати, он тут отвечает за основной урон. Качается он достаточно сильно. Если бы у меня качались команды не до 10 до 15, то еще сильнее. Обе сборки набрали по 3 очка. Начинается робо-раунд. Я его начал чуть-чуть позже снимать, за это извините. Тут все равно это ни на что не влияет. Понятно, что два фростбоннета спокойно справятся с диско-зомби. Один справился в прошлых четвертьфиналах, а двое подавно. И в этом времени еще теневой грохострел уже добивает дискотрона. Переходим к следующей команде. Тут могут возникнуть проблемы. Все-таки метательница тут одна и может и не защитить фланги. Хотя с прокачкой у нее становится намного все хорошо, потому что она и центральным бутоном наносит урон по краям. А тут и дискотрон умер. Победа. Обе сборки набрали по 3 очка. Переходим к раунду дальних полос. Тут у команд вообще отсутствуют крайние полосы, точнее их атака. Ну а мы посмотрим, как два ковбоя и двое римлян дойдут до центра лужайки, а дальше перейдем к следующей сборке. Следующая сборка начинает свое выступление, и тут такая же проблема, как и с прошлой. 4 мертвяков спокойно дойдут до косилок без всяких помех. Тут команда полностью проваливается, как в принципе и прошлое. Счет, к сожалению, остается прежним. Начинаются у нас прочные фланги. За каждый из флангов, еще раз повторяюсь, дается 1,5 балла. Ждем, пока оба робоконуса дойдут до фростбоннетов. Ну вот, начал атаковать огненный фростбоннет, и к нему подключился и ледяной. Тут, конечно, есть пересечение льда и пламени, но это не помешало команде победить. У второй команды, как я говорил ранее, метательница не настолько сильное оружие, как два фростбоннета. Из-за этого могут возникнуть проблемы. Она еще не находится в тылу, из-за этого несколько секунд атак у нее пропадут. Что мы и видим на деле. Один робоконус вырывается вперед, и все, он прорвал косилку, один остался, метательница его не добила. Да, по счету я хотел кое-что озвучить. Тут на самом деле у матраса 9 баллов, а у пятиметательного костера 6. Также и будет следующая таблица, я тут немного ошибся. Ладно, переходим к следующему раунду. Начинается раунд стана или иммунитета, в принципе, называйте как хотите. Пока у команды урон достаточно слабый, потому что атакует только теневой грохострел. А вот суммарный урон 3 растений очень велик, что мы и видим. На деле зомбо не разваливается, а оставшиеся мертвяки палят жертвой фростбоннетов. Следующая команда приступает также к сражению, и тут за самый большой урон отвечает стручок под поддержкой пня под ультой. Конечно, сейчас его прикрывают дракончиков, но их своим уроном убила метательница. Оставшиеся зомби не представляют угрозу команде. Счет на самом деле 12 в пользу матраса и 9 пятиметательный костер, я это говорил ранее. Следующий раунд, в котором солирует теневой грохострел. Он убивает абсолютно всех зомби, кроме Факира. Но команде повезло, что у нее есть фростбоннет, который не подвержен сжиганию. У следующей сборки такого скилла нет, но у этой сборки есть дальний сильный урон. Из-за этого вот счет стал правильным. Матрас 15, пятиметательный костер 12. Без комментариев. Счет остается прежним.
Переходим к раунду Пурфика и посмотрим, как тут справится Матрас. Пока теневой грохострел спокойно прошивает всех зомби разом, а Окта начал кидать своих осьминогов, но мне кажется, этого осьминога быстро разобьют и огненный Фростбоннет подключится к бою. Да, о чем я и говорил, остается несколько мертвяков, а в итоге остался только один видоголовый и его убивают. Посмотрим, как выступит эта сборка. Тут, как я говорил ранее, очень сильный урон из-за стручка. И еще метательница помогла, в итоге победа. Счет 18-15, команды идут очень хорошо и отрыв небольшой. Начинается раунд импов. Это буквально профильный раунд для теневого горохострела. Все враги не такие уж и прочные, а он прошивает всю линию сразу. Конечно, сиамские импы разъединились, но теневого горохострела поддержит 2 Фростбоннета. В итоге палатка развалилась, и это победа. Переходим к выступлению следующей команды. Тут нужно поскорее убить импа-дракончика и сиамских импов разъединить, чтобы метательница смогла быстрее их убить. Вот имп-дракончик умирает, и да, сиамские импы разъединились достаточно быстро, и метательнице не составило труда их добить. Счет 21-18, отрыв до сих пор 3 очка. Переходим к раунду стана, так сказать. И тут маги начинают колдовать. 2 Фростбоннетов застанили, но теневой горох спас абсолютно всю команду. Это победа в честь теневого горошка. Посмотрим, как выступит следующая сборка. А у нее разговор с зомби другой. Счет 24-21. Смотрим на раунд с таранами. 3 таранов уже бегут на команду. И команда не успевает добить. Фростбоннет первый потерян, второй тоже. И теневой горох тоже потерян. 3 зомби пройдут косилки. Смотрим на следующую команду. Хватит ли ей своего урона для победы. Первый All-Star обуглился, как это сделал и второй перед пнем самым. А The Corp в итоге врезался в пень, но тоже обуглился. В итоге Матрас не набрал ни очка, а пятиметательный костер воспользовался этим и сократил отрыв всего до 1 балла. По-моему, это одна из самых упорных битв вообще этого чемпионата. А пока мы видим, что у теневого гороха забрали его цветок. Я за это, не высаживаю новые цветки. Почему? А потому что я считаю это как за отдельное растение. Потому что это все-таки бафы теневого гороха. А зомби почти доели Фростбоннет, но так как он на 4 уровне, он спасся от участи быть съеденным. А пока я болтал про прошлую команду, давно приступила к сражению. Следующее. Тут попугая, конечно, тоже забрали цветок, но в остальном у команды все хорошо. Обе сборки пополняют копилку 3 баллами. Предательский раунд на очереди. Шут уже начал отбивать снаряды чертополохов. Мы видим, что они вылетают прям в Фростбоннет, и сам Фростбоннет потерян, а следующим выстрелом горохострел ставит точку. Смотрим на следующую команду. Тут у команды вообще все снаряды отбиваются шутами. Что это такое происходит? В итоге пень сгорает, и команда набирает всего 2 очка, как в принципе и прошлое. Приступаем к раунду с Гаргом. Хватит ли команде прямого урона? Я тут чуть-чуть перемотал, когда Гарг уже почти подошел к растениям и начали атаковать Фростбоннеты. Мы видим, что он выбросил импа, но уже близко к огненному Фростбоннету он замахивается и раздавливает его. И все, это победа. А у этой команды разговор с Гаргантюа простой. В итоге счет перед финальным раундом сравнялся. Какая же крутая битва. Открывает спам команда Матрас. Если она наберет все 5 очков, то может или выйти сразу в полуфинал, или хотя бы иметь шанс на экстра раунд. А мы видели, как Фростбоннет справляется и в одиночном виде, а их тут 2. В итоге победа команды. В итоге пятиметательному костеру нужно набирать все 5 баллов, чтобы оставаться в турнире. Но тут есть метательница, которая поможет в этом. И если не она, то пни помогут. В итоге абсолютная победа растений. Что мы видим? Финальный счет 34-34. И угадайте, что?
я решил не делать экстра раунд, а сделать тройной полуфинал. Первый тройной полуфинал за историю моего канала. Надеюсь, вам это понравится. Увидите, как я его реализую. А мы увидимся в следующих битвах. Хотел я вам сказать всем пока, но еще бы хотел показать нескольких людей, которые просто по приколу записали несколько голосовых сообщений для этого ролика. Ну все равно, я с вами прощаюсь, можете послушать их. Перчик фаршированный. Честно скажи, как ты относишься к «Сумеречной сосательнице»? Плохая команда Гондон. Секрет вращения топ. Бананчики. Ба-ба-ба, ба-ба-бах. Я хотел сказать что-то нормальное, но фантазии мне не хватило.